Скоро ты все поймешь. И если поймешь по-настоящему, ты победишь. Ты когда-нибудь делал все правильно в отношениях? Был добрым, предоставив ей пространство, был честным. И все равно это не сработало. Ты остался в замешательстве, разочаровании, может быть, с разбитым сердцем. Спрашивал себя, что я упустил? Вот правда. Большинство мужчин никогда не слышали этого. Все, чему нас учили об отношениях и привлекательности – ложь. Это не про манипуляции. Это про понимание себя и ее глубоко. Это о том, чтобы стать значительно негромким, неагрессивным, спокойным, надежным. Таким образом, что вызывает у нее настоящее чувство. Женщины редко могут объяснить, почему их тянет к тем или иным мужчинам. Но существует набор эмоциональных актививных шаблонов, по которым она влюбляется, привязывается и остается. Когда ты поймешь 10 скрытых истин, ты перестанешь гадать, перестанешь гнаться. Ты начнешь вести. Это путь твоего пробуждения, это твое преимущество. Пришло время перестать видеть свидания как поле боя. Посмотри на них, на зеркало. Оно отразит того мужчину, которым ты выбираешь быть. Если ты готов, начнем. Первое. Стойкость. В мире отдаленности стойкий мужчина, как якорь. Он не исчезает, когда становится трудно. Он говорит и делает. Надежен, последователен. Это редкость, и именно она предложила тебе. Вторая. Тихая уверенность, настоящая уверенность не нуждается в одобрении. Она не кричит. Она просто есть. Женщины обнаруживают это до того, как ты заговариваешь. Потому что ты не доказываешь. Ты присутствуешь. Третья – сила амбиций. Ты не должен иметь все, но ты должен хотеть большего. Амбиции – это не статус, это направление. Женщина тянется к тому, кто движется. У кого есть цель, огонь в глазах, и смысл пролился в утро. Четвертый. Контролируемый хаос. Это не про плохого парня, это про мужчину, который уважает себя, который не бежит, не оправдывается, не растворяется. Он загадка. И именно это держит интерес. Пятый. Ценность внимания. То, что доступно всем, обесценивается. Твое внимание – это не валюта, это подарок. Не раздавай его вокруг. Выделяй только тем, кто действительно заслужил. Это притягивает. Шестой эффект предвыбора: женщины замечают, что другие женщины считают тебя привлекательной. Это древний актив. Не притворяйся, просто будьте тем, кто уже живет в энергетических ценностях. Это говорит больше, чем слова. Седьмое. Безусловная мужественность. Это не доминирование, это устойчивость. Это мужчина, который не подчиняется себе под давлением. Он не срывается, он ведет. Это сила, которая не громкая, но рядом с ней безопасна. Восьмое. Харизматичное лидерство. Не командуй. Веди. Женщинам не нужен диктатор, но нужен ориентир. Будь тем, кто знает, куда пойдет. Кто принимает решения, берет на себя ответственность с душой и разумом. Девятый. Эмоциональный интеллект. Не бойся эмоций, не пытайся их исправить. Просто будь рядом. Слушай, дыши, будь якорем. Женщине не нужен герой, ей нужен тот, кто не исчезает в буре. Десятая страсть, твоя страсть — это магнит. Она говорит: ты жив. Женщина не хочет быть твоим смыслом жизни. Она хочет быть рядом с мужчиной, у которого этот смысл уже есть. Найди свое дело, свою миссию, свой огонь и отдайся этому. Подведем итог. Это не про трюки. Это про введение. Сила быть собой. Что касается внутренней работы, которую не видно, но которую все чувствуют. Если что-то в тебе откликнулось, просто запомни. Ты не нуждаешься в возможности быть ценным. Ты уже им становишься, когда выбираешь не играть, а быть. Добро пожаловать в путь стоїчного мужчини. Якщо хочеш, я допоміг тобі йти по ній далі.